Всем привет, ребят, с вами Дима, на новом канале. Сегодня я снимаю последнюю серию Ситома. Я сейчас пересниму, потому что я нечаянно выключил видео. Вот. Ну, вы спросите, почему последняя серия Ситома? Ну, потому что, ребятки, мои друзья не хотят уже на нее лазить. Это первое. Второе, честно, я не хочу сюда лазить. Ну, в том смысле, что один. Вот. Ну вы это понимаете, я стараюсь для вас. Вот. Но одному лазить это же тоже надоедает. Вот. Вот сейчас я в этой комнатке жгу костер. О, бля, зажигалку чуть не выкинул. Вот. Небольшой, конечно. Ребятки, я один на Ситоме и жгу костер. Тут. Загорись ты, палочка. Палочка загорелась. Ура! Осталось, чтобы кора зажглась. Если вы видите дым, должны видеть. Качество у меня нормальное на передней камере. Ой, на задней. Блядь, надеюсь, сюда никто не придет. Тем более, ребятки, я уезжаю в деревню на все лето. Вот, так что все равно не будет Ситома. Месяца 2-3 как минимум. Вот. По превьюшке уже понятно, что я не снимаю. Давай листики. О, пошло дело. Пошло говно по трубам. Так. Так, ребятки, продолжаем. Ну, раз, ребятки, не горит, идем за веточками. Вот. Что тут в комнатке? Это и ничего нету. Не, ребятки, мне просто все, что в голову пришло, это разжечь костер на Ситоме, чтобы было хотя бы весело. Вот. Если бы не костер, то мне бы было скучно. Вот, в принципе, вот такая штучка подойдет. Так. Это сено. Подойдет. Листьев сухих побольше. Так. Блядь, пизда запашок тут. Это по всей Ситоме идет. Стоп, а где? А, тут зажигалка есть. Опять вымазал все. Подождите. Опа. Давай, гори, блядь. Гори, гори. Бля, здесь зажигалка у меня уже горячая. Ну давай, родная. Почему костер так сложно разжигать? Но он сейчас потухнет. Блядь, пизда воняет. О, давай, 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 родная. Давай, родная. Да ну тебя в пень мохнатый. Как тебя разжечь так?
и не пошло. Так, ладно, зажигалку ставлю тут, пусть остывает. Кстати, ребятки, ну дым какой-то есть, может сейчас и пойдет. Тут какая-то надпись. Кто-то до меня 100 пролазил. Потому что у меня перманентного маркера нету. Да, ребятки, конечно, тут шманит, так шманит знатно. Ну уже, ребятки, иди комнаты. Блять. Уже иди комнаты добрался. Так, палочку можно зажечь. Что такое здесь есть? Такое хрупкое, блядь. Что можно нормально зажечь? Какой-нибудь пакет, что ли? Какой-нибудь пакет хотя бы. Хотя в этой области мы еще не были. Ладно. Пойду дальше жечь костер. У меня, кстати, ребятки, очень мало времени. Потому что мне еще на автобус надо идти. Но я пойду на следующем. Ух, ебать, ребятки. Так тут еще пакет. Тут уж сколько пакета можно жечь, блядь. Блядь, ребятки, я обжегся. Давай, родная, родная, родная. Гори. Да нет, ну ты издеваешься. Ну не... О, аллилуйя. Ну зря я пока радуюсь, сейчас потушится моментом. Но пока горит, всякие веточки маленькие. Можно кидать. Но говорю, рано радуюсь. Блять, горит что-то как. Конечно, ребятки. Блять, ладно, оставлю, пусть остывает. Конечно, ребятки, костер маленький. Ну, хоть какой-то. Ебать, вы видели? Вертушка. Не буду трогать. Пизда, как в глаза бьет. Аллилуйя, я разжег костер. О! Сейчас ждем, пока эти загорятся. Ебать, смотрите. Сейчас мне как-то так из дома надо вылезти. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло.
Ладно, ребятки, надеюсь, вам понравилось это видео. В этом ролике я разжег костер на Ситоме. Последняя серия, конец карьеры. Ой, конец истории, все такое. Всем пока-пока.